Всем привет! Сегодня вот такая вот сигнализация у нас. Короче, включаете это, потом ставите вот это. Идет отсчет. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Она просто выключается. Показывает телефон под защитой. Когда вы вот берете, срабатывает сигнализация. Даже звук есть. Только у меня телефон без звука. Один. Вот так она работает. Если телефон на подзарядке, нажимаете кнопочку там, где телефон ставится на зарядку. Вот у меня не на зарядке, я нажимаю. Ничего не получается. Кстати, я вот такой крутой. Я падаю деньги. Остальные предложения будут в следующих видео. Всем пока!